Вау, куда вы пришли, София? Это парк птиц, вы знали, да? Сейчас будем искать крокодилов. Красиво. Ой, трясется мостик такой красивый. Будешь плавать? Такие красивый парк такой. Вау, тут как в лесу, да, доча? С птичкой плавать будешь? Привет, попугайчики. Журавль. Кто это? Привет, птички. Привет, красивые. Где? О. Динозавр. Птица динозавр. Ладно, это скучно. Пойдемте дальше. Ой! Кто это, Матвей? Африканский серый попугай. Плохо видно, правда, в сеточке. Попугай. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Скажи, Чопа. Скажи 8. Не хочет он с вами разговаривать. Классно, в парке никого нет, кроме нас. Это так прикольно. Вон он. А у нас еще есть этот. А, красивый лес. Ой, так, Мама, я бы... никого нету. упала пальма, видимо, упала. Смотрите на птичек. Здесь был какой-то красивый попугай. Я надеюсь, он... Вау, Матвей! Это же твой любимый тукан. А кто это? Птица-носорог? Ой! Ой, привет! Привет! Как ваши дела, птицы? Вау, а здесь еще есть крокодилы. Как ваши дела, Вау, как птичка? говорит. А здесь кто? Осторожно, чтобы он на нас не напал. Здесь водятся крокодилы. Вау. Вау, сколько крокодилов-то. Не лезьте туда, сейчас вытащит за ножку. Они сушат свои ротики. Я буду здесь кайфовать, мам. Да, доча, сделать. Пауза будет здесь. Плавать с птичкой, доча, не плавать. Там шоу в 3:15 начнется. Давайте пойдем посмотрим. Хорошо. Вот эта птичка. Смотрите, как громко кричит. Вот не видно мелкая сетка, конечно, ничего не видно, не видно. Вау! Бе-бе-бе! Вау! Ну что, Матвей, скажи, вау! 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 Такие звуки издает, видишь, птичка? Вау! И он повторяет. А это попугай красивый. Это эти кричат, павлины, да? А там попугайчик, я надеюсь, видно его? Вот там. Не могу заснять его, потому что очень мелкая сетка. Вау, это кто за красивые такие птицы? Данил, это кто? Прочитай. София, не трогай, укусит. Дочь, подожди, надо, прежде чем кроликов трогать, надо купить, не трогай. Надо купить еду. Вот здесь продают еду. Amazing! Да, мы будем гладить кроликов. Тебе нравится? Не трогай, пальчиком укусит. Дочь, укусит, не трогай. Козы там еще козлов кормить можно. Подожди, София, пойдем, дочь.
веточку. Софичка, дай одну веточку, пожалуйста. Поднимай вон все с пола, Матюш. Дайте чуть-чуть, оставьте там еще козлика. Подожди, София. Кроликов покорми сначала. Ух ты! Осторожно, пап. Можешь помочь контролировать? Можешь помочь проконтролировать? Доченька, не подходи близко, София. Матвей, вон тебя ждет твой друг. Иди покорми его. Да. Смотри, Матвей, тебя друг твой ждет. Не бойся, Матвей. Не бойся, Матвей. Ручка, давай я, да. Здесь безопасно. Покормила? А страуса будем кормить? Вау, какие милые, да? Дай, Данил. Дай, Данил, пожалуйста. Конечно, папа же всем купил. Что, только козлов кормить? Вы вместе еще кого покормить? Пойдем страуса покормим. Ну зачем вы так грубите? Пойдемте, сейчас будет шоу. Кто это? Это сиамская лапура, семейство фазановых. Это фазанчик. А дальше, пойдем дальше, сказала София. А это всего лишь индюк. Ой! Кто это, София? Это индюк. Как индюк делает? Это из динозавриков? А какая бабочка большая полетела, вы видели? Ну, здесь домашние птицы, здесь петушки, вон еще кролики маленькие. Это зайцы, наверное. А им почему еду не взяли? А я буду ее. Пальчик нельзя. Нет, нельзя, доченька, пойдем. У них там есть сюда. А я буду киской плавать. Будешь плавать? Киской буду плавать. Опять индюк. Индюк и павлин в одной клетке. А ой, смотри, цыплята у индюка. Не пугайтесь. Смотри, не дает, посмотри. Ну, ты идешь, Что это сидит? Ты можешь? Ну, а как вы хотели, в джунглях находитесь, тут птички. Кто здесь? Не видно, но клетка очень высокая. А, вон сидит попугайчик. Зеленый голубь, смотрите. Это голубь, но он зеленого цвета. О, да, мы здесь, пойдем поздороваемся. Пойдем поздороваемся. Сейчас надо будет шоу. Шоу будет сейчас. Я не знаю. Это шоу 52 стоит. А, это опять павлины. Спросите, где шоу? Ой, он просто золотой прям. Посмотрите, какой красивый павлин. Их тут так много. Вау! Привет, привет, павлин. Где? О, вот этот красивый попугай. Не знаю насчет его разговоров. Плохо видно, к сожалению. Мы не можем показать. Сейчас пойдем. София, не ходи. Можно? Пойдем. Можно? Да. Пойдемте, смотрите. Там выпуски. У меня еще нету. У меня просто еще нету. Смотрите, Софийка. Папа. Смотрите, они летают, Матвей. Как ты мечтал. София, не наступи только. Не бойся. Вау. Что происходит у нас здесь? Офигенный красивый попугай. Обалденный. Держи, Матвей, не бойся. У них чуть-чуть Главное, не колючий. бойся, Матвей. Главное, не бойся, главное, не бросай. Потому... Все, держи. Молодец. У меня боятся. Смотри. Опа, у меня такой... Матвей, Софийка, не бойся. Держи, держи. Не бойся. Да не больно. Давай. Подожди, давай, держи. Дай мой палец. Ой, ладно. Сама просилась больше всех сегодня. Давай я подожду. Нет. Я не могу коры с вами. Мой палец, ты думаешь, смотришь, что это еда? Прилетел. Нет, Натанечка, попробуй, не бойся. Иди потрогай, дочь, смотри.
Не бойся, он тебя не будет клевать. Мы ему еду дали. Он думал, что ты ему хочешь еду дать. Не бой. Давай, давай. Они дерутся. Одна мама ваша смелая. Снимите хоть маму кто-нибудь.